Доброе утро! 8 мая, вроде как среда. Среда, конец среды, это будет середина моего путешествия временного. И я надеюсь, это будет середина моего пробега. Пока это не очень получается. У мене опять сьогодні амбітні плани. Амбітні плани, я намагаюсь доїхати далеко на північ від Сан-Франциско. Але як воно буде, не знаю. Я не розумію, яка там погода, які там перевали будуть, Ну, я їду. Я ще раз проїдуся по першій дорозі, та, яка вчора перекрита була, але в іншому напрямку, тобто зроблю круг. З, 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 з цієї сторони, з півдня, з півдня я вже вперся, а тепер я піднімусь далеко на північ і буду повертатися на південь, де курсах флагбам, так сказати, зроблю точечку, що я вже там побував. І потім подимаюсь вздовж узбережжя наверх, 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 на північ. І як проїду Сан-Франциско, не розумію. І наскільки далеко від Сан-Франциско я заїду, не знаю, але амбітні плани, де їхати далеко, щоб добратися. На кінець середи добратися і по відстані на середину, і по дням на середину. Якщо я не вилізу на середину, то можливо, я ще штат Орегон буду якось так медленно їхати, а потім уже штат Вашингтон останній день, я, мабуть, я все одно вже везде там був, то я просто вийду на скоростну трасу і поїду додому. Можливо, зроблю так. Все. Гарного перегляду. А. Звіт за вчора я проїхав 280 миль. Але ж ви розумієте, що це милі туди назад? До хати я, в принципі, не сильно приблизився. Я виїхав вчора і було до Сан-Франциско -Сан 330 миль. А зараз може бути 250. Тобто я багато не виграв. Але накатав 280 миль. Щоб ви розуміли. Все. Виїжджаю з отеля. Поснідав. Час на заправку, водичку і в дорогу. Дякую, що зі мною. Дивіться, далі буде. 8 мая, среда, начало 9, не знаю скільки, минут, 15-20, навіть Все, стартуємо. День третій починається. Спасибо этому месту, что нас приютило. Относительно хорошо поспали. Вон там где-то мое кошка было. А вон вот с открытым окном, если вы видите. Вот прекрасное утро начинается. И начинается прекрасный день. С Богом здорово. Чуть-чуть прогреем моторчики резинку. пока градусник стоял на солнышке, нагрелось почти до 16 градусов. Сейчас поедем, будет более точнее. Все, реальные 10 градусов показывает. Я чувствую по продуваемости курточки, что на улице свежо. Пока покупал воду, передо мой парень на кассе стоит, раз на меня посмотрел, второй раз посмотрел, у меня ж шлем сняла, под шлемник на голове. Он говорит, я на тебя смотрю, но ты походу ты ж не ныряешь, же", говорит, ты же не аквалангист, это же не костюм акваланга. Не говорю. О, местный танкист какой-то приехал лет 200 еду, и столько же его в машине. Я <laughs> говорю, я не колонгист, я на мотоцикле еду. А, ну да, да, говори. Итак, в итоге, я вчера вечером и сегодня утром заправился на одной и той же заправке. Это говорит о том, что я в принципе никуда не уехал. Но 1.8 галлона топлива спалил. Почти 100 миль получилось. Так, Вчера я приехал оттуда, а сегодня мы сворачиваем налево. Попробуем вокруг проехать участок, который... мы ну, должны вернее проехать тот участок, который был заблокирован, по-первых. на солнце, там где безветренно, то очень печет, сразу чувствуется. Но ну, как только ты где-то выезжаешь, там где ветер, ну, все сразу сбалансируется. Еще плюс на музыке, на скорости вообще сбалансировано. У меня закрыли все передние клапана на все. Классика видите? Чья-то одна и вторая. В Калифорнии много классик бомба мел отсюда везут. Ой-ой-ой, начинается Сейчас там станут, поговорят. Не, вроде запустили. Господи, спасибо тебе за то, что я не стоял. Нас да, полз. Асфальтик сполз. битум собирать на мотик ай-яй-яй сейчас выйду на 101 и поеду уже на север по 101 потому что эта дорога 46 направление ист а мне в принципе надо на Поехали. Тестинг-рум и пестро Пожалуйста, можно заехать. Класс! Как красиво! Просто невозможно. Камера, наверное, это все не передает. И вы там, где виноградники Как все ровненько ухожено Вау Просто радуется глаз Постоянно положительные эмоции приходят Кайфово Вот такая Калифорния the best Лучшая Вот такая Калифорния классная ну, сейчас мы приедем мы лей проехали к сейчас мы лес в этот в сан франциско въедем в бомжадню крупные города съедают эту страну гнилью своей а вот здесь кайфово вот если бы здесь где-то жить все равно ты не уходишь от все равно у тебя половина доходов забирают. Просто 50 процентов того, что ты заработал здесь, забирают у тебя. Если в нашем стате 40, то здесь 50 гарантированно. название, если я правильно английский понимаю. Написано винодельня называется зубы и ногти. Капец, дома перепроверюсь Зубы и ногти, или зуб и ноготь. Ай-яй-яй, вот это название для вина. На вот этом Америкой была построена. Каждый делает что-то свое и продает. И сколько рынок за это платит, он столько и получает. Хорошо сделал, хорошо получил. Плохо сделал, ничего не получил, а обанкротился. И так Америка ждала столетиями до начала 20 века. Пока не появились эти социалисты. Welfare, social security и пошло-поехало раковая опухоль началась в 30-х 20-х, 30-х когда был social security введен и все был конечно как всегда благое дело поддержать ветеранов Первой мировой но все это превратилось в раковую опухоль извините за то что Политику в эту красоту впихиваю но я вообще не представляю как люди это переживают которые вот в этом всем варятся все я добрался до 101 трассы и 101 трасса у меня сейчас налево пойдет на север я по ней буду ехать пока не проеду тот кусок который был перекрыт а потом опять вернусь на, на единичку. И по единичке опять буду ехать в сторону юга в обратную сторону. Ну как бы от дома. Но все-таки я хочу проехать этот кусок, потому что я там никогда не был. Все побережье 101 дороги вдоль моря, вдоль океана, по Орегону и Вашингтону я обтоптал. Это там мне не важно. Когда я туда приеду, мне туда не важно. Мне хочется здесь покататься, по Калифорнии. Потому что здесь я не катал именно этот участок. Доль океана. Я катался по пятерке, по которой мы как ну, бы основная трасса. А сейчас пока меня 101 будет принимать погоды надо ехать вдоль океана. Потому что прошлую свою поездку купил мотоцикл в районе Сан-Франциско, Сакраменто-Дроп Сан-Франциско, я пытался ехать вдоль 101 и когда я приехал к океану он меня встретил холодом, ветром мокрым, ну, дождем и все и я короче уехал от, подальше от воды и уже возвращался по пятерке под дождем, но хотя бы без холодного ветра ехать все-таки этот маршрут запланированный еще два года назад окей, я вырвался на 101-ю, а сейчас будет шумно, я просто ускоряюсь сейчас 229-й Ставити коментар. Пам'ятайте, ми їхали по долині, там, де багато виноградників та різних виноробень І одна назва мене зацікавила, викликала якусь позитивну емоцію. І тоді я її прочитав як зуби та нігті, а насправді просто зуб та ніготь або зуб та цвях. В англійській мові цвях та ніготь пишеться однаково. На сайті «Виноробні» я не зміг з'ясувати напевно, це нігодь чи цвях. Поки я домагався за допомогою Google це з'ясувати, то виявив ще одну кампанію з такою назвою. Це всесвітньо відома звукозаписна студія, заснована в Каліфорнії в 1993 році. Пізніше переїхала до Сіетла, де й досі залишається. Тоді я подумав, що більш за все, у цій назві глибока історія, і місцеві це знають та розуміють. Тоді я вирішив спитати у штучного інтелекту, і він відкрив мені очі. Назва зуб та нігодь має англійське походження і є ідіомою. Вираз боротися з зубами і нігтями означає боротися всіми силами. Або робити щось з великою рішучістю та наполегливістю. Ця фраза часто використовується, щоб описати запеклу боротьбу або зусилля, коли людина використовує всі можливі засоби для досягнення мети. Назва кампанії любої кампанії, зуб і нігодь може символізувати силу, рішучість та готовність до боротьби. Це може бути використано для бренду, щоб підкреслити його сміливість, стійкість і готовність здолати будь-які труднощі на шляху до успіху. Після цього я зрозумів, що я правий. У цієї назви глибокий зміст та історія. Дякую штучному інтелекту! И пойдем в магазинчик, поставим на зарядочку камеру. Мы уже проехались больше двух часов, поэтому надо зарядить камеру. продолжаем Пол двенадцатого, среда. Заехал на заправку. Уже на заправке решил чуть-чуть перекусить, как раз были горячая курочка, картошечка. И в безалкогольное взял. В общем, сразу уже и перекусил. Отдохнул, ноги протянул. В смысле выпрямил. Короче, еду очень медленно. Наслаждаюсь. Программа двух дней хотя бы выполнить за три дня по переездам. Ну классно, я доволен. Сейчас возвращаться буду в сторону океана. И опять ехать по той первой трассе, которая перекрыта в обратном направлении. Ехать в обратном направлении буду. В общем, вот так вот. Жив, здоров, все хорошо. Вот красавчик, бродяга. Молодец. Держится молодцом. Тоже отдыхает вместе со мной. Нашли тут кустик с тенечком. Молодец. Из новостей. Проверил цепочку. Цепочка просит подтянуться. Но уже проверил в самом конце остановки. То уже поеду. Где-то посмотрим дальше. Может ее поковыряю. Или уже на вечер оставлю, чтобы ее почистить. И обслужить и помазать и регульнуть все будет зависеть от того где я заночу вот так вот а все остальное все путем стартуем дальше да от кому этот знак нужен в кустах видят эти картинки наверху какая-то спортивная движуха здесь я не знаю что это но я захотел посмотреть Рейс Вей Лагуна Сека 10-12 мая чемпионат прикольно тачки смотрятся И самое интересное когда едешь такое ощущение что они крутятся Hello! Good. Can I look? Raceway hey, – Лагуна Seca. Це траса протяжністю 3600 метрів, має 11 поворотів та перепад висот 55 метрів. Траса є улюбленою для гонщиків і вболювальників. Але багато хто з них зосереджується на одній конкретній ділянці. Офіційна її назва Повороти 8 та 8А. Або більш відома як штопор. Штопор це унікальний поворот у автоспорті. Що робить його таким вражаючим? На вершині повороту 8 ліворуч, у вхід до штопора кут підйому становить 12%. До того моменту, коли гоночний автомобіль досягає вершини повороту 8А праворуч, висота стає максимальною. А потім уклін на 18%. Штопор падає на 18 метрів між входом у поворот 8 і виходом з повороту 8а, що еквівалентно падінню з 5,5% поверхів, і такий перепад висоти лише на 137 метрах довжини доріжки. Від повороту 8 до повороту 9. Висота падає більш ніж на 33 метри або трохи більше, ніж 10 поверхів. За все існування траси відомо про три смертельних випадки. Назва Лагуна Сека в перекладі з іспанської означає висохле озеро. Територія, де зараз пролягає траса, колись була озером І трасу було побудовано навколо на сухого озера. Thank you. Надо какую-то искать тенечек заняться цепочком потому что вот, если бы не глянул спокойно бы ехал А так посмотрел и уже тараканы в голове бегают О, мы ехали в город монтерей это вот программа минимум которая была на вчера я сюда добирался за 4 часа так что если бы я вчера стартовал то это было бы Ночь, я бы был уставший. הפוך פתאום, ושקט אין בשום מקום, שואל, מה מחכה? מבול יורד, העולם מוצף, האש עולה, הכל נשרף, שואל, מה עוד יקרה? אני שואל, אבל לא עוני וקול קורא מתוך הלב בפנים, לא לפחד. את האדמה במגפה בזמן של מלחמה, לא צריך לפחד. לא לפחד מדבר, לא לפחד. כי אלוקים ישמע אותנו בתפילה. לא לפחד מדבר, לא לפחד זה העיקר, ורק בסוף נבין הכל מההתחלה. הלב זועק להתחזק, לשמוע את קול דודי דופק אומר אני כאן איתך אני כאן איתך תדע שגם בתוך הבלבור הכל נדוד, הכל שקול תמיד יש השגחה לא שואל Красивая вода сегодня вообще. Если там сплошь зелень какая-то была, то здесь она голубая, чистая, на пол. всем вот этим. Написано было, что собираются здесь траки, машины. И следующий конвой, который может провести, будет в 5 часов. Сейчас посмотрим, что здесь. Есть. Дальше есть дорога, но все занято строительной техникой. В общем, куда-то я доехал.